Итак, друзья, сегодня мы находимся на заводе КВД. Многие, многие наутильщики задают мне вопросы. Как рабочие органы, имея такую форму, не заостренную, самого, самого инжектора, может зайти в почву при почвообработке наутил, да, либо при минимальной почвообработке, так как имеет более плотную структуру почва. Вот. Сегодня, пользуясь случаем, пока мы здесь на производстве, насколько мы знаем, что даже 50 килограмм достаточно для того, чтобы продавить почву, в принципе, любую. Ну, давайте пройдем небольшой эксперимент. У нас здесь есть весы. Сейчас они у нас на нуле. Для проверки я хочу взвесить себя. Смотрим, 88 килограмм, да, все точно. Вот, сейчас мы его весы ставим под иглу, под иглу. И будем опускать полностью транспортер и смотреть на, на давление на одну иглу. Опускаем. Итак, мы видим 55 килограмм. Еще чуть-чуть опускаем. 75 килограмм. Мы видим, что игла уже продавила, да? Продавила наш материал. Я думаю, что такое пятно контакта на почву 71 килограмм, мне кажется, в любую почву зайдет. Всем давно известно о том, что э, немецкие производители любят делать с большим запасом прочности. Пока мы здесь, давайте проверим, какой запас прочности КВД сделала для рабочих органов Ултан. Опускаем. Итак, друзья, давление 170 кг на одну иглу, всего лишь на одну иглу. Сам инжектор практически вонзился в материал. Я думаю, что каждый наутильщик со мной согласится, что давление, такое большое давление всего лишь на одну иглу продавит любую почву любой э, прочности. Даже сухую почву зайдет без проблем. Все, всем спасибо за внимание.